Вот наглая. Да вон сюда вон сходите. Чегемские водопады. Не знаю, как Машина, ребят. Ну, а я так понимаю, нам нужно подальше, когда мы поехали. Нас туда можно. А, можно ехать? А что 50 рублей говорили? Вот, наверх. Вот, А там ушли посмотреть, поехать. Вот. Сейчас я скажу, погода, купить теплые шерсти.
Поднимаемся наверх. Возможно. Ну, по-любому кто-то. Коняшка же тут не просто так стоит. Лошадка. Смотри, кто там приехал? Хавчик привезли, нет? Там одна лошадка. Да, и лошадь вон стоит. Вообще значит. Ну и вертикально. Так, каким уровнем? Не сажи. Африканский только есть. Понюхай, понюхай, это что? Подвинься. Портишь картинку. Идти мне, что ли? Я шучу. Ветки задали. Может, травку пожелаешь? Все. Ага. Чегемское ущелье.
Угу. Это получается Чегемский малый водопад. Оттуда пришли. И тут все в дымке. Получается облачность низкая. Тут такие вот скользкие камни. Можно подскользнуть. Так. Ну и здесь вот, смотри. Скорость, она видит, смотри, чудо здесь. Очень. Сейчас мы да и сами. Игорек полез. Спрашивается, зачем ты туда полез? Четыре получается. Не ходит. А здесь что? Здесь дерево. Интересно, Давай, хвост, давай. Покажи нам хвост свой. Давай. Не хочет, да? в этом, помнишь, распустил, а он распустил хвост? Да. В Бугульмете в этом. Или где мы были? Где корову ходили, смотрели, мельницы это. Там он не распускал хвост. Чак-чак, где мы купались? Болгары. Волгаров нет. А тут, вот смотрите, без головы сидит. Отрубил, а он живой еще. Половина без хвоста, половина без головы. Это что, про меня? Про меня в этом говорите?
смотри, будет головка. Ну смотри, голову. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Может надо... Что-нибудь есть. Что-то было близко. Федя, со мной будете папа тебе? Фонарики. Андрюш, уйди. Нет, он не мешает. Ну, это весь ракурс занимает. Ну, это ненормально. Квак. Квак. Замок Шато Эркен, да? Замок? Да. Что-то Эркен. Таня. А я предупреждал, а из мог выскочить. Какая разница? Да, да, да. Дай. Дай, ну. Сделаем фотографию. Ой, какая розочка красивая. Где розочка? Вон красивая.